Вітаю усіх, хто подорожує рідним містом. Сьогодні ми дізнаємо, що об'єднує освіту та ринкові відносини в межах відстані між двома зупинками. Зараз ми на зупинці, яка називається. Ліцей. А чому вона так називається? Не знаю, чесно, не місце. А от ліцей рядом здесь прям. Ну, в з нього, мабуть. А как остановка называется это? Лицей. А почему она так называется? Потому что вот стоит 25 лицей. Ну, наверное, потому что где-то рядом есть лицей. Рядом лицей здесь. Потому что здесь лицей центральный городской. Вот тут лицей Криворужский. Ну, потому что тут лицей вот рядышком. Кем лицей отличается от школы? Ну, с наклоном каким-то может быть. Здание или? Не, ну вот, ну, там, это, пример, ой, предметы с наклонами каким-то. Больше там на математику, на индивидуальной. Ну, там больше углубленно изучают предметы. В лицее, по-моему, высший уровень образования и э, распределение предметов. Идет. Есть английское направление? Математическое, украинское? Лицей, от школы? Как вы думаете? Мне кажется... Уровень знаний выше у детей. И от детей требуют намного больше, нежели в обычной какой-то школе. Статус лучше там. Образование. А вы учились в лице или в школе? в школе? И Думаете, у вас плохой статус образования? Да, или? Нет, я думаю, в лице немножко лучше. Третий ступень чего-то там аккредитации. А, а что это значит? Ну, значит, что он лучше, чем все остальные. Не знаю я. Я не знаю. Как вы думаете, вот почему одно ну, за там... Но лучше дают э, обучение. Как я знаю, в лицее были углубленное изучение предметов. Э, э, начинается изучение там, с 8 по класса. У нас уже дети выросли уже большие, мы не понимаем. Вы не знаете, У меня да, чем? Я это... в школе учился. Но, наверное, там должно быть обучение лучше. Более высокого уровня. А куда лучше отдать ребенка? В лице или в школу, как вы думаете? В лице, конечно. Лучше в лице. Почему? скорее всего, ну, его там более научат, чем это. Смотря какая школа. Но ну, сейчас, по-моему, все в первых ступенях, в третьих ступенях, все, и все лицеи пытаются быть. Лучше в лицей, да? Ну, если там, ну, до, пятого класса может быть в обычной школе, потом можно перейти, конечно, в лицей, чтобы у ребенка был выше уровень образования. Ага, лицеи не лопнут от количества детей такого? Ну, выпускаются, что одни другие прибавляются. Ну, я думаю, что в лицей. Ну, и вообще, я считаю, что ребенка заходит туда и пойдет то есть его надо в 6 лет поставить между лицеями школой, да? И куда он пойдет, туда его отдать, да? Не знаю, я например, подам в лице. Я считаю, что это лучшее заведение, чем школа. Вы в школе учите? Да. И что, нормально что? Ну, нормально. В лицей выпускаются дети умнее, нежели с обычной школе. В обычной школе учителя меньше требуют от детей, нежели в лицее. Уровень знаний выше. вы считаете, лучше отдать в лицей, да, ребенка, чем в школе? Ну, я бы дала, чем в лицей. Ну, если бы были бы деньги. Ну, мне кажется, если ребенок способный, он потянет программу лицея, то, конечно, лучше в лицее. А вы где учитесь? В лице или в школе? В гимназии. Мне кажется, что есть и вполне достойные школы, образовательные, обычные, не лицеи, там, и не гимназии, а просто школы. Школы рядышком с домом. Ага, я понял. Очень практично. Сначала в лицей с седьмого класса работает. То есть, а если бы лицей работал с первого класса? Лицей. Лицей все-таки. То вы свою малышку будете в лице, да? Ну, для начала в садик, да. В садик, потом в лице. Держи. Спасибо. Да, все, хорошего дня вам, до свидания. А, а куда да. лучше все-таки ребенка дать в лицей или в школу? Лицей. А, в лицей, да. Почему? Не знаю, почему. Просто классное название, да? <свят> ну, в лицей, наверное. А почему? Ну, крепче знания. И крепче здания. <свят> Спасибо, хорошего дня. Вулиця, якою ми зараз будемо йти, носить ім'я чоловіка, який вчився не в ліцеї, а в пансіоні, але це не завадило йому стати зірцем для багатьох поетів та літераторів. Гайда скоріше. Зараз ми знайдемо, вас спросити. На какой улице мы находимся? Мы на Лермонтово. А почему именно эта улица названа в честь Лермонтова? Не знаю. Не в курсе, сейчас. Вот это, наверное, никто не знает. Не знаете, да? Не знаю. Не Если предположить, а почему именно эту? Не могу сказать. Ну, наверное, в честь него. Ну да, почему вот именно эту? Ой, вы знаете, к сожалению, не знаю. Как называется улица? сразу в тупик поставили знаете сейчас вспомнить не могу знаменитый поэт Лермонтов Лермонтова улица а почему именно эта улица в нашем городе названа именем Лермонтова? Там дальше по спуску есть ему бюстик. А, то есть из-за бюстика вы думаете назвали? Бюстик, да. А бюстик что поставил? Ну, просто бьете я Не знаю, правда. А какие знаменитые произведения Лермонтова знаете? Ой, это, это сейчас начну. Не-не-не. Цири. Прежде все. Цири. Смутно, сказать не могу. Например какой-то. В школе что учили? Не помню. Да, в школе, 6 лет назад. Ну, По-моему, должно что-то отложиться немножко. Должно мне ну, не то <с отложить. Белеет пару одинокий. А еще? Ой не могу точно вспомнить, «Кавказский пленник», кажется, так называется правильно. Мцир эм, еще могу вспомнить, ну так сходу. Каких украинских поэтов вы знаете? Шевченко. А еще? Поэт? Или композитор. А еще? Леся Украинка. А еще? Конечно, наша Тарас Владимирович Шевченко. А еще? Леся Украинка. Так, 100 гривен мы вспомнили, 200 вспомнили, еще какие? Больше, СТ, этот, Степка, по-моєму. Степку? Тетка? Nee, Не-не-не. Степка. Ну Шевченко сразу же. Переходит. А еще. Франку. Шевченко в первую очередь. А еще? Леся Українка. Леся, Україн. Леся Українка. Ну, Шевченко, Леся Українка, Голос Кварда. Холодчина. Холотичина, тоже поедет. Да? Ну, да. Пусть будет. <laughs> Все, хорошого дня. Аккуратно на дорогу. Наступную зубынку хочется сгадать згадати верши Самуила Маршака. Старушка пошла продавать молоко, деревня от рынка была далеко. Ну, а мы прямо на саминьенькому рынке, совсем недалеко, шли. Скажите, как это называется остановка, на которой мы находимся? Ну, раньше называлось центрально городской рынок, а сейчас. Как вы думаете, а сколько лет вот нашему центральному городскому рынку? Что? Остановка центральный рынок. Как вы думаете, сколько лет нашему центральному рынку? Не знаю. Ну, приблизительно на вид. На вид? Ну, лет 20. Не знаю. Молодой рынок, да? очень. Это я не знаю. Ну приблизительно. Ну, 30, наверное. Лет 30? То есть такой молодой рынок, да? так да? Без понятия Ну а если приблизительно, визуально. Визуально. Не меньше 50, да? Такой старый. На пенсию скоро рынок идет. Я даже не знаю. Я сравнительно недавно здесь живу. А визуально, если оценить его. Лет 20, наверное, есть уже. Лет 20 точно есть, да? понял. Скоро уже ему уже алкоголь скоро будет продавать. Да, ну, не знаю, ну, после войны сразу, мне кажется, он уже открылся. Или, может, даже до войны, да, работал. После первой, второй? Да нет, ну, второй мировой. Ты второй, думаю. Да? Ну, думаю, да. Я просто как бы не коренной житель. Я приезжий в этом городе. Ну, и так. И визуально, как будто он открылся после войны, Да. <связь> <связь> да. Беляши, беляши. Так от женщины пахнет. <связь> да, было Можно парочку вопросов вам задать? Очень быстро. Хорошего дня. А вот. Можно пару вопросов задать? Очень быстро. Не надо тише, так нормально. На какой остановке мы находимся? Как вы думаете, сколько лет вот нашему рынку центрально городскому? Ну, по крайней мере, 35 это точно 30 точно Да, да, да. а какой самый-самый классный рынок нашего города? по мне, этот рынок. это, да, самый да. классный? городской. Это, да? Конечно. Ну, я думаю, соцгород. На да. соцгороде, да, самый классный? Просто лучше все оборудовано на данный момент. То есть лучше ехать туда, да? Ну, в плане цен, наверное, все-таки сюда лучше. А? Ну, а на соцгороде просто удобнее. Ну, наверное, этот. Еще соцгород. Они да, да, все мне похожи, если честно. Специфика разная. Ну, это самый большой, наверное будем считать, который самый большой, тот и самый классный. Да, самый классный, да. Чем больше, тем лучше. На 20-м. На 20-м. Я там живу. Тот, который ближе, да? Сетя, а какой вообще самый классный рынок нашего города? Центральный Гаосо и Юбилейный. Вот это, да? Ну, Центральный Гаосо и на Юбилейный. И на Юбилейный, да, тоже классный? Да, нормальный. Где сейчас вообще лучше скупляться, в магазине или на рынке? Ну, я бы сказал, бы, наверное, в магазине. А почему? Ну, допустим, по там промышленным провода, да, там всякая такая, магазине получается дешевле. Да. То есть лучше в магазине. Да. По а мне на рынке. А мне по почему? Все... Дешевле. Дешевле, да? Да. А в магазине дороже. Да. Все просто. Все очень просто. На рынке есть выбор поторговаться, в магазине нет. А то есть лучше на рынке. Да. Там, где торгуются, там и лучше. Ну да. Приятнее в магазине, а выгоднее, выгоднее на рынке. Ой, вы знаете, не угадаешь. На рынке можно поторговаться, но на рынке же специально завышают цены. Есть такие магазинчики, что реально вдвое дешевле, чем на рынке. На, на, рынке. на рынке более чисто экологическую продукцию можно да. купить, чем в магазине. Например, куртку из Китая, да? На рынке. Почему? Немножко можно дешевле найти. Можно немного. Но есть тот, что, например, в магазинах дешевый, но в основном на базарах дешевый. надо искать, да? Да, да, да. Можно да громче. <laughs> Клип. Ну що, дорогі друзі? Що ми дізнались з нашої сьогоднішньої прогулянки? По-перше, ліцей відрізняється від школи більш глибоким вивченням деяких предметів та індивідуальною навчальною програмою. По-друге, найвідоміші твори Лермонтова, це Мцирі, герой нашого часу, Бородіно. І по-третє, центральний міський ринок існує аж до революційних часів. Ну що, дорогі друзі, це була програма від зупинки до зупинки. Зустрінемось на зупинках, будьте готові до питань. На какой остановке мы с вами находимся? Лицей. Лицей. Почему она так называется? не, не закрывать ее Вы что работаете и не знаете, почему она так называется? Что? Я занята. А, ну ладно, хорошо, дня вам. Тут было не занято, тут занято. Наверное, с той, с той стороны тоже есть окошко. Здравствуйте, можно вам парочку вопросов задать? Это значит нет? Хорошего дня. Доллары марки евро, дочь марки, дамские кроны. Чувак, блин, я не выучу это, надо несколько раз. Давай на две разбей, я сначала тебе общую держу, а потом... Да, да, хорошо. Выберу. Поехали. Угу.